Эй, ребята, всем привет! Вы не поверите, но у нас джукбокс из Грузии, а именно город Тбилиси. Вот я ночью гуляю. Сегодня у нас очередной выпуск про очередные 3 песни, которые я вам посоветую. Какие это песни будут, я до сих пор не знаю. Это мы узнаем по дороге. Пока еще не придумал. Но пока что я вам хочу сказать. Я вот гуляю в Тбилиси и поражаюсь, насколько это музыкальный город. Просто на каждом шагу я встречаю какого-то музыканта, который играет какую-нибудь офигительную песню. Я поснимал очень много роликов на эту тему. Очень много музыкантов отснял. Надеюсь, я вам смогу это показать. Ну окей, это джукбокс. Поехали. Years ago, it's really wasting now. Все, что тебя касается, все, что меня касается, все только начинается. Ну, во-первых, я решил, что в этом городе просто невероятная атмосфера. Невероятно ламповая атмосфера. Здесь везде очень такие тусклые фонари. У нас в городе они намного ярче. И это создает в городе какую-то, не знаю, сказочную атмосферу, что ли. Не знаю, как это назвать. Вы посмотрите, вокруг здесь везде очень тусклый свет. Да, эти фонари создают в городе офигительную атмосферу, и поэтому моя песня первая будет посвящена этой атмосфере. Песня Joy Division «Atmosphere». See the danger, always danger, endless talking, life rebuilding, don't walk away. Вообще, я очень обожаю группу Joy Division. Моя любовь к ней началась после просмотренного фильма «Контроль», который, кстати, черно-белый, современный фильм, снят про биографию группы Joy Division и про самого Йена, если я не ошибаюсь. То, что Йен повесился и был эпилепсиком, извините, добавляет этой группе какой-то особый шарм. Короче, ребята, гуляю я по Тбилиси и думаю, какие же песни включить в этот сегодняшний выпуск. И ответ приходит ко мне сам. Тбилиси дает мне подсказку. Дело в том, что недавно в Тбилиси проходил фестиваль рок-музыки. Если вы попали на этот фестиваль, то я вам невероятно завидую. И я гуляю по городу, увидел на земле граффити группы Архив. Не знаю, как по-английски, простите за мой английский. И
эта песня будет этой группы. Какая песня будет Fuck You. Да. Как это произнести, я знаю, а название группы произнести не знаю. Как произнести, не знаю. Короче, слушаем. Почему я выбрал эту песню? Потому что там много барабанов. У этой группы очень много песен, которые просто вокал, они какие-то плаксивые, а это какая-то более живая, и там есть барабаны. А в Тбилиси здесь постоянно везде слышны звуки барабанов, и поэтому я выбрал эту песню. Короче, слушаем. Can't believe you were once just like anyone else. Then you grew and became like the devil himself. Pray to God I can think of a nice thing to say, but I don't think I can, so fuck you anyway. Bet you sleep like a child with your thumb in your mouth. I could creep up your side, put a gun in your mouth. Makes me sick when I hear all the shit that you say. So much crap coming out, it must take you all day. There's a space kept in hell with your name on the seat, with a spike in the chair just to make it complete. When you look at yourself, do you see what I see? If you do, why the fuck are you looking at me? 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 Эй, ребята, я нахожусь на дискотеке. Ладно, шучу, это туалет. Посмотрите, здесь всего лишь туалет. Я не хочу отсюда уходить. Ну и, короче, последняя на сегодня песня. Проехал крутой байк, спасибо. Последняя на сегодня песня Пау Нутини, Iron Sky. Зачем я выбрал эту песню? Потому что нравится, особенно нравится момент, когда голос идет будто из телефона или из рации. Кстати, у нее очень интересный, на мой взгляд, текст. Если вам будет интересно, возьмите и прочтите его. И после этой песни наш выпуск заканчивается. Подписывайтесь на этот канал обязательно. Показывайте друзьям, будем его продвигать вместе, как же без этого. Ну все, ждите следующих выпусков. Пока. To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. The hate of men will pass, and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. And so long as men die, liberty will never perish. Don't give yourselves to these unnatural men with machine minds and machine hearts. You are not machines, you are not cattle, you are men.